У нас в гостях Светлана Шевченко, доцент, кандидат технических наук, ректор Института повышения квалификации «Технопрогресс», вице-президент Ассоциации безопасности качества. Да. Здравствуйте, Светлана, очень приятно Здравствуйте, вас видеть. Дарья. Вы такая лучезарная, активная, веселая, но параллельно еще с этим умудряетесь быть абсолютно человеком-оркестром. Вы лектор, вы занимаетесь научной деятельностью активно, вы одновременно жена, мать, в ассоциации работаете. Расскажите, как вам удается все это совмещать? На самом деле, конечно, поддержка семьи, она позволяет делать невозможное. То есть, если дома тебя поддерживают, если тебя ждут, любят, то ты можешь свернуть горы. Понимаю. А насколько, вот как вы считаете, вы достаточно времени уделяете каждой из сфер, в которой вы заняты? Так, наверное, сложно сказать. Потому что с течением жизни сферы, они добавлялись, и, так сказать, внимание, оно перераспределялось. Я стараюсь, конечно, заниматься не только работой, потому что работу я свою очень люблю, и, наверное, я могла бы работать не 24, а 72 часа в сутки. Но материнство, да, и супружество, оно тоже налагает определенную ответственность, поэтому, конечно, я стараюсь находить время для семьи, для детей и для старших детей, потому что старшей дочери моей 24 уже года, и для младшей, которой 8 лет, а школа – это большая нагрузка. Ей, конечно, нужна поддержка мамы, подсказать, помочь, даже сделать уроки. Конечно. Вот к вопросу о молодом поколении, ну и мне кажется, это про образование хочу поговорить с вами. Насколько это актуально сейчас? Потому что вот среди своих друзей, знакомых я вижу, что у очень многих людей есть потребность получать дополнительные знания. Насколько это актуально и для более старших работников в целом? Ну, наверное, для нашей аудитории не секрет, что уже долгие годы весь мир переходит от концепции обучения на всю жизнь к концепции обучения через всю жизнь. Да. Мы с вами учимся сейчас вообще постоянно и непрерывно. Мы купили новый телефон, нам надо обучаться, правда? Конечно. Другие функции изменились. Мы какими-то гаджетами пользуемся, новыми программами. Ковид наложил на нас какой отпечаток? Мы должны были освоить Zoom, другие приложения, но нам надо каким-то образом общаться. Конечно. Не только учиться, но и общаться. Международное общение, нам необходимо знать языки. Учиться приходится всегда. Причем такое ощущение, что чем ты старше становишься, тем больше учиться. А вам чему сейчас приходится учиться? Ох, мне сейчас приходится учиться заниматься общественной деятельностью. Это вот как раз одна из сфер моей жизни. Это появилось в моей жизни совсем недавно, всего пару лет. Я вице-президент Общероссийского межотраслевого объединения работодателей безопасности и качества. И общественная вот эта нагрузка, она совсем это другой вид деятельности. То есть, когда ты преподаватель, когда ты, допустим, занимаешься наукой, ты занимаешься чем-то конкретным, может быть, не прямо узкой специализацией, да, но все равно более-менее круг твоих обязанностей, круг твоих интересов, он определен. Но когда ты являешься лицом объединения работодателей, ты должен знать все, чем интересуются эти работодатели. Ты должен суметь ответить на любой их вопрос и решить любую их проблему. Я учусь решать любые проблемы. А чего это стоит, уметь решать любые проблемы? Что для этого требуется? Ну, в первую очередь, требуется быть неравнодушным. Во вторую очередь, требуется уметь задавать правильные вопросы. И
конечно, уметь отвечать на вопросы, которые тебе непонятны или ты в них некомпетентен так, чтобы все считали, что ты знаешь все. Ну, тут, возможно, и преподавательский опыт пригодился. Да, преподавательский опыт, он очень важен и нужен. То есть я считаю, что людям, которые хотят, неважно в какой сфере они работают, которые хотят в будущем, возможно, заниматься общественной работой, может быть, даже баллотироваться в какие-то государственные структуры, рекомендую хотя бы раз в месяц проводить хотя бы одно занятие. Это очень поможет. А что это дает? Во-первых, это дает контакт с аудиторией. Во-вторых, это дает умение не бояться говорить. Ведь говорить на самом деле сложно. Это как в изучении языка. Ты можешь знать все правила, но ты не можешь разговаривать. Ты все слышишь, все понимаешь, но как собака ответить не можешь. Да? И то же самое и с родной речью. То есть нам кажется, что мы можем разговаривать, но на самом деле наш обычный бытовой язык, он не подходит для любой ситуации. Поэтому, написав себе конспект, подготовившись, может быть, даже выучив его наизусть в первые разы, ты будешь приобретать опыт и будешь через небольшое время, ну, конечно, бытует такая история, да, что для того, чтобы стать профессионалом, нужно отработать 10 тысяч часов. Да? Для того, чтобы хорошо говорить, достаточно, 100 часов. Всего ничего, 100 часов Всего говорения, ничего. да. 1 час, 1 раз в месяц, но по-настоящему профессионально. Возможно, первые тексты даже нужно, чтобы читал корректор или редактор. То есть в целом получается, что в преподавании важнее форма, а не содержание, если мы уделяем внимание именно качеству речи? Форма очень важна. Содержание тоже важно, да? Потому что, конечно, есть люди, которые очень профессиональны в своей сфере, и в какой-то момент у них наступает перенасыщение знаниями, и они не могут их не отдавать. Да? И, конечно, когда ты попадаешь к такому человеку на занятие, ты понимаешь, что это настоящий профессионал. И как бы он ни говорил, да, на каком бы языке, когда из него льется эта информация, а ты готов ее впитывать, то, конечно, это уникальные люди, но мы же говорим про общественную деятельность. Да. Как правило, они не общественники. А как вы пришли к общественной деятельности? Ой, собственно, наверное, как и ко всем сферам своей жизни, меня пригласили. Мне сделали предложение. А не было на минутку, на секундочку мысли отказаться, сказать, общественная деятельность это не мое, что я буду перед ними всеми плясать? Вы знаете, мне на самом деле было страшно, потому что я, наверное, скорее интроверт. То есть такая немножко вещь в себе, и любое активное общение, оно требует потом очень какого-то долгого отдыха, да, восстановления сил. Но ситуация была такова, что образовательные организации были поставлены в очень тяжелую ситуацию. Да? То есть в первую очередь моя тема – это образование. Дополнительное профессиональное образование, профессиональное обучение. То есть я сейчас не говорю о школьниках и студентах. Я в первую очередь говорю о взрослых людях, которые должны учиться. И одно из направлений работы института, который я возглавляю, это охрана труда и промышленная безопасность. И сейчас, действительно очень тяжелая ситуация с обучением по этим направлениям. По охране труда меняется все законодательство. Мы переходим, ожидаем появления нового 1/29, это положение об обучении по охране труда. И, возможно, там появятся требования к единой системе аттестации специалистов по охране труда. Центры оценки квалификации появляются.
То есть требования к специалистам меняются. То есть образовательные организации, они должны обучать специалиста так, чтобы он потом смог сдать свой профессиональный экзамен. В меняющихся условиях. В меняющихся постоянно и непрерывно условиях. Да? Сейчас же вот законодатель закрепил, что каждое 1 сентября и каждое 1 марта у нас обновление законодательства. С одной стороны, это прекрасно, потому что раньше очень сложно было отслеживать, что меняется. Сейчас оно меняется большими такими пакетами. Да. С другой стороны, вы представляете, что вот в этом году с регуляторной гильотиной поменялось все. Как образовательным организациям выживать в этих условиях? Как? Очень быстро бежать, чтобы хотя бы оставаться на месте, как помните в Алисе. Да. Да, вот такая история. А если мы говорим про промышленную безопасность, то, конечно, Ростехнадзор сделал уникальный такой проект. Если вы знаете, все специалисты по промышленной безопасности, они должны пройти аттестацию. Да. И сейчас ввели систему ЕПТ. На самом деле очень интересная и уникальная система, которая позволяет и в комиссиях Ростехнадзора, и в комиссиях предприятий сдавать экзамены в одной и той же системе по одним и тем же вопросам, по одним и тем же требованиям. Некое ЕГЭ такое получается. Некое ЕГЭ, да. Но как представитель образовательной организации я считаю, что незаслуженно образовательные организации выкинули из этой системы. То есть раньше, когда я начинала заниматься этой деятельностью, это примерно 10-15 лет назад, были НАМЦы, это независимые аттестационные методические центры, это был не Ростехнадзор, это были специализированные аккредитованные организации в единой системе по всей стране, которые по единым вопросам принимали экзамены, следили, как сдают экзаменующиеся. Примерно система была похожа на сегодняшнюю, только не настолько автоматизированная. Эти организации несли ответственность, в том числе, если аттестованный у них специалист попадал, с ним происходил несчастный случай, он попадал на внеплановое обучение, то и руководитель этого НАМЦа тоже проходил внеплановое обучение и внеплановый экзамен. То есть ответственность была большая. И это были независимые организации, типа центров оценки квалификации, как сейчас. Да. Сейчас Ростехнадзор взял эту функцию на себя. То есть в комиссии предприятия и в самой федеральной службе. На мой взгляд, нужно вернуть систему на круги своя. Это должны быть либо независимые организации. Если вы слышали, сейчас даже про ЕГЭ говорят, что это должна быть не школа, а какая-то независимая организация. Для того, чтобы человек пошел и в независимой организации сдал экзамен. Но для Ростехнадзора это не свойственная функция. Несмотря на то, что она прописана у него, но Ростехнадзор он должен надзирать. Зачем ему на себя брать? Организовывать. Конечно, организовывать этот экзамен, проводить этот экзамен. Это же надо и какие-то места общего пользования. Прошу прощения, уборные должны быть в хорошем состоянии, потому что это сейчас не везде такое правило соблюдается. Если мы говорим про электробезопасность, то есть это тоже электрики сейчас наши сдают экзамены в ЕПТ, то ситуация в России очень неоднозначная. Они обучаются сейчас в образовательной организации, потому что у электриков это обучение и проверка знаний. То есть за обучением должна идти проверка знаний. Раньше назначалась комиссия либо на предприятии, либо в образовательной организации, в которой он учится. Сейчас образовательные организации выкинуты. Не на всех предприятиях есть комиссии. И весь этот огромный, вообще армия, вся огромная армия электриков, она повалила в Ростехнадзор. И они не справляются. Они, конечно, не справляются. Но в каких-то регионах получше и их поменьше, а в каких-то регионах, из рук вон плохо. Экзамен людям, обучающимся в сентябре, назначают на февраль и на март. А что делать работодателю? Получается, что этого работника на этот период надо отстранить от работы. Получаются такие клещи. И не могут не отпустить на учебу. Не могут.
у него время настало, Да. даже заранее, понимаете, даже если сейчас они заранее, а у них ежегодная проверка знаний. Вы представляете, ежегодная проверка, это как у него закончится, ему нужно снова идти, точнее, только он сдаст экзамен, ему нужно снова идти учиться, чтобы через Да. полгода опять попасть на экзамен. По сути, из года работник работает полгода Да, максимум. да, сейчас получилась такая ситуация. И наше объединение работодателей вышло с предложением к Ростехнадзору вернуть в эту систему образовательные организации. И сейчас Ростехнадзор рассматривает возможность, просто сейчас подключение к системе ЕПТ, есть определенные правила, да, они не позволяют ввести туда комиссию учебного центра. То есть есть два типа комиссий, работодателя и Ростехнадзора. Да. Мы предлагаем, так же как по правилам было ранее, добавить еще и комиссию образовательной организации. Я думаю, что для многих работодателей, уверена в этом, это станет решением большого количества их проблем. И это разгрузит Ростехнадзор. Да, конечно. И не будет этого негатива. Зачем он нужен, этот негатив? Мы все хотим работать в безопасных условиях и качественно выполнять свою работу. А скажите, пожалуйста, какая сейчас функция осталась у образовательных организаций вот после введения таких изменений? Но если мы говорим про промышленную безопасность, то есть некий контингент людей, которые должны повышать свою квалификацию, есть типовые программы, и, соответственно, они приходят в образовательную организацию, повышают свою квалификацию, и уже с этими удостоверениями повышения квалификации идут в Ростехнадзор. Если мы говорим про электробезопасность, то это программы, не обязательно требующие лицензирования, да? Но, как правило, образовательные организации, они работают по образовательной лицензии, поэтому называют их программами дополнительного образования взрослых, предпрофессиональными так называемыми программами, где они обучаются там 72 часа, если первично, или 36 часов, если у них очередная проверка знаний, проходят обучение, получают определенный документ, а дальше идут в Ростехнадзор. То есть все- образовательная. У образовательной организации осталась образовательная функция. Да. Очень жаль, что пока что вас не рассматривают как действительно таких партнеров именно в том, чтобы помогать органу государственной власти осуществлять свою функцию по большому счету и компаниям исполнять требования закона. Да. Мы хотели бы, чтобы все образовательные организации во всех регионах имели такую возможность. Конечно. А вот скажите, пожалуйста, сейчас я замечаю, что идет в сфере охраны труда сближение трех областей. Это охрана труда, промышленная безопасность, медицина и охрана окружающей среды. Каким-то образом это влияет на образовательные стандарты, допустим, обучение сотрудников в сфере охраны труда, которые приходят, допустим, на повышение квалификации? Им же нужно, получается, разбираться уже в этих трех областях, хотя бы немного, чтобы контролировать процессы. Ну, немножечко подмена понятий. Образовательные стандарты, они все-таки у нас есть для начального, среднего, высшего образования. Конечно, программы повышения квалификации или профпереподготовки, они ориентируются на эти образовательные стандарты, но могут отличаться. Вот если мы говорим про образовательные стандарты, то есть такой образовательный стандарт специалист по техносферной безопасности. Вот техносферная безопасность — это как раз вот эта квинтэссенция, да? Там есть и охрана труда, там есть и экология, там есть и промышленная безопасность, и пожарная безопасность, да? Наверное, там все-таки нет медицины, потому что, ну, первая помощь — это, конечно, медицина, но это медицина для нас, не медиков. Ну да. Понимаете, для медиков это ну так вот, какое-то баловство, да, так назовем. Но специалисты, которые обучаются по этим программам, как правило, в вузах есть направленность, да, кем ты будешь. У тебя обучение по техносферной безопасности, ты будешь, например, экологом, но ты все равно пройдешь и охрану труда, и пожарную безопасность, и промышленную безопасность. То есть вот эти специалисты, не зря в профессиональном стандарте специалист по охране труда, требования именно к этому образованию. Потому что действительно сейчас специалисты по охране труда — это очень высококвалифицированный персонал. Очень высококвалифицированный. Действительно, они должны знать все. Да.
А скажите, пожалуйста, вот по процентному соотношению, сейчас очень актуален гендерный вопрос. Больше все-таки еще мужчин приходит на профессиональную переподготовку, либо женщины тоже уже начинают активно? У нас очень много учатся мужчин, если говорить об образовательной организации, которую я возглавляю. Очень много учатся мужчин, но это в том числе потому, что мы обучаем и по рабочим профессиям. Угу. То есть, конечно, традиционно те профессии, где мужчин больше, чем женщин. И несмотря на то, что женщины, может быть, хотят быть и экскаваторщиками, и, не знаю, бетонщиками, все равно мужчин таких больше. Но и есть женщины, которые приходят на такие рабочие профессии. Да, и я даже объясню, почему. То есть, возможно, она и не хотела бы никогда быть экскаваторщиком и бетонщиком. Но в регионе, в котором она проживает, не хватает экскаваторщиков и бетонщиков. Там больше женщин, чем мужчин. Поэтому женщины вынуждены занимать эти должности. Не только потому, что их не хватает, но и, возможно, потому, что там платят чуть больше, Да. чем на какой-то другой работе. Например, она мать-одиночка, и ей надо содержать своих 2-3 детей. Так бывает. Угу. Но в целом на переподготовку, то есть на обучение смежным профессиям, назовем так, да, чаще приходят женщины. Интересно, а как вы считаете, с чем это связано? Я думаю, что женщины в течение жизни, в зависимости от того, от своего статуса, она свободна, она замужем имеет 2 детей, может менять сферу своей деятельности. От более активной, возможно, к более какой-то спокойной. Вот. Поэтому женщины за свою жизнь переучиваются 2-3 раза. Ну да, получается так, что биологически, можно сказать, обусловлено то, что у нас есть некие перерывы в жизни, в профессиональной деятельности. Да, особенно, конечно, когда она выходит из декрета. Сейчас вообще принято, во всяком случае в Москве, уходить в декрет и возвращаться после рождения 2-го или 3-го ребенка. Да, подряд вот эти декреты. Но, конечно, она теряет свое профессиональное мастерство и может выбрать другую сферу деятельности. Кстати, центры занятости в Москве, они поддерживают эту историю, и женщина, находящаяся в декрете, может бесплатно абсолютно за счет бюджета города Москвы пройти профессиональную переподготовку в ведущих вузах нашей страны и получить другую смежную профессию. Я, кстати, слышала, что есть даже уже сейчас федеральная программа, направленная на именно такие социально слабо защищенные категории населения. Там, получается, женщины с малолетними детьми, лица, находящиеся на учете как неработающие, они тоже могут как раз такие курсы переподготовки пройти. Да, действительно, федеральная программа существует, но от региона к региону она видоизменяется. Не то чтобы видоизменяется, просто она более активно работает, да, или менее активно. В зависимости от того, какой регион, у них могут быть разные возможности. Согласна. В том числе даже наличие образовательных организаций. Светлана, к сожалению, наше время подходит к концу. Скажите, пожалуйста, напоследок нашей аудитории, в том числе, и мне тоже было бы интересно узнать, как понять, вот на кого можно переквалифицироваться, что сейчас актуально, что будет востребовано для того, чтобы реализовать себя? Ой, это же мы говорим о такой большой очень сфере деятельности, да? Я думаю, что нужно, прежде чем принять решение, что ты будешь переквалифицироваться или менять свою сферу деятельности, возможно, познакомиться с ней в интернете, почитать, что это такое. Возможно, посоветоваться со своими знакомыми, возможно, посмотреть вокруг, как живут эти люди. Да? Потому что мы же все взрослые люди, мы видим, что бухгалтер живет так, специалист по охране труда живет так, а вот крановщик живет так. Я считаю, что не надо зацикливаться на каких-то офисных работах.
И, возможно, надо принимать решение о работе не в офисе, а о работе руками, потому что это сейчас все более и более востребовано. Вот такое ощущение, как будто мы, знаете, из Советского Союза перешли к тому, что офисные сотрудники зарабатывают больше, чем рабочие, а сейчас ситуация возвращается в обратную сторону. То есть рабочие сейчас зарабатывают больше, чем офисные сотрудники. Ну, мы не говорим о топ-менеджерах, наверное, да, но о стандартном офисном планктоне. Линейный персонал. Давайте. Линейном персонале. Верно. Очень интересно, на самом деле, вот это вот вы подметили, потому что я тоже смотрю, допустим, на сайтах с вакансиями, там действительно очень много позиций именно таких в поле, руками делать, работать. Так там даже интересней. Но и опаснее. Ну, про опасности мы поговорим в следующий раз. Обязательно. Спасибо вам большое. Очень вам приятно спасибо, с вами Дарья. общаться. Такая вы невероятная. Спасибо. Вам успехов в общественной деятельности, в научной деятельности, преподавательской. Пусть все сложится максимально хорошо. Спасибо огромное. Приглашайте. Обязательно.